Всем привет, друзья! Сегодня в работе у нас очень необычный автомобиль итальянского производства. Вашему вниманию Ferrari Portofino. Автомобиль приехал к нам с проблемой дребезжания в приборной панели. Дребезжит на разной скорости, на неровной поверхности. Давайте посмотрим на этот красивейший салон. Все отделано в стиле Ferrari, черно-красный цвет. Очень красивый салон, даже ковролин красного цвета. Для того, чтобы устранить нам данное дребезжание, нам потребуется снять полностью всю приборную панель. Также у нас в работе сегодня еще один кабриолет Mercedes SL на устранение скрипов и дребезжаний. Давайте я вам продемонстрирую, как это дребезжит. Вот такое ужасное дребезжание происходит в районе лобового стекла. В целом автомобиль собран хорошо. Есть похрустывание, но не критичный. Это вам не Mercedes. И далее я вам покажу, в чем же заключалась проблема. Демонтировали мы пластиковую панель. Вот так выглядит внутренняя часть приборной панели. Есть пластиковые воздуховоды, в которых нет обработки. Обработали малую часть. Соответственно, вот так вот у нас дребезжат воздуховоды. Мы их также проработаем антискрипом, но основная проблема у нас заключалась в самой пластиковой панели. Так, друзья, выглядит снятая панель с Ferrari. Все съемные части интерьера торпеды защелкиваются с помощью вот таких вот металлических клипс, которые дребезжат в своем посадочном месте. Помимо этого, ответная часть клипса также металлическая. Вот этот штырек. Соответственно, металл вщелкивается металл. И когда двигатель придавал нам резонанс, происходили вот такие вот дребезжания. Делом необходимо обработать каждую металлическую клипсу и защелкнуть ее обратно в свое посадочное место. По всей панели их порядка 100 штук. Так это выглядит с обратной стороны. И, как можно услышать, уже такого дребезжания у нас не происходит. Так вот мы обрабатываем все съемные детали интерьера торпеды, каждую клипсу, каждое соединение, и тем самым убираем скрипы. Пластиковые воздуховоды обработали шумопоглощающим материалом Blackwell 5 мм. Также протянули и зафиксировали все болты. Теперь воздуховоды не дребезжат. Пластиковую панель мы обработали шумоизоляционным материалом Blackwell 10 мм. Также мы сделали антискрип по контуру. Ну и далее приступим к сборке и будем тестировать результат. Так, друзья, с поставленной задачей мы справились. На этом все. Обращайтесь, ставьте лайки, подписывайтесь. Всем добра и комфортных поездок.